Один вчера, гуляя по проспекту, я встретил свою первую любовь. Она катила детскую коляску так бережно и чутко, словно в ней покоилась закутанная в вату японская фарфоровая ваза, тончайший труд старинных мастеров. Лежавшее в коляске существо, как отражение в живой воде, пронзительно и слепо походило на юное и свежее лицо, которое впервые я обжег мальчишеским нелепым поцелуем. Между ним и мной четвертый раз весна цветущей веткой яблони махнула. Но властный, незнакомый подбородок, лежавшего в коляске существа, напомнил мне, что время быстротечно. И та любовь была всего лишь первой.